Всем добрый день! Сегодня в этом видео я хочу показать вам вот такой вот пылесос-робот. Сегодня мы будем его ремонтировать. И поломка этого пылесоса заключается в том, что у него запало вот одно колесо. На просторах интернета не так много информации об этих пылесосах. Данная модель называется SR20K 9350 WK. Значит, я подготовил вот такой вот поверхность для того, чтобы наш пылесос не поцарапался с верхней части, потому что он глянцевый. Ну и теперь будем приступать к его разборке. Я смотрю, что были уже попытки его разобрать. Я так понимаю, что попытки, возможно, даже неудачные, потому что разбирался он не в том месте, где положено и где вообще нету винтов. Начнем. Первое, что мы сделаем, это демонтируем аккумуляторную батарею и открутим все винты. Я уже изъял из него его аккумуляторную батарею. Вот она находится здесь. Также снял щетку, чтобы она не мешала. Открутил винты. Ну и приступим к самому непосредственному процессу разбора, потому что эта модель разбирается достаточно сложно. Нужно знать, где защелки. И я покажу две из основных, которые нужно поддеть в первую очередь. Со стороны каждого колеса находится защелка. Вот в данный момент эта защелка уже отщелкнута. Именно с нее нужно и начинать. Вторая защелка еще не отщелкнута. И вот я покажу, как это выглядит в собранном состоянии. То есть вот она там находится. Я думаю, хорошо видно. Открываем эти защелки и разберем пылесос полностью. Верхняя крышка уже демонтирована. Так она выглядит в демонтированном состоянии. Здесь у нас табло с режимами, цифровой дисплей. Ну и посмотрим, что мы здесь видим. Опять же, мы добрались до трех основных винтов, которые позволят нам открыть нижнюю часть корпуса. Ну и хочу обратить внимание на тот момент, что клиент у нас пытался его разбирать самостоятельно. Видите, вот здесь в этом месте уже сорвана часть корпуса, потому как человек не разбирался до конца, как скрывается это устройство, и с этой стороны тоже. Поэтому, ребята, кто владеет подобными устройствами, будете теперь знать, как оно разбирается. Но если не чувствуете в себе сил, лучше обратитесь в наш сервисный центр, где квалифицированно, имея многолетний опыт, разбирая такие устройства каждый день, никаких поломок, дефектов корпуса вы не будете иметь. Ну и еще один момент, на который хочу обратить внимание, это посторонний шум, который был в корпусе этого устройства. Я полагал, что это попадание какого-то мусора, так как для пылесоса это свойственно. Но на самом деле, вот обратите внимание сюда, мы здесь видим вот такую вот часть корпуса. Я пока еще даже не знаю, откуда это, но будем расследовать. Продолжаем разбирать наш пылесос и доберемся до непосредственного процесса устранения дефекта, который у него есть. Напомню, это сломавшееся колесо, оно просто запало, у него нет механизма возврата пружины, скорее всего. Ну, доберемся, покажу, как это все выглядит. Следующие две защелки у нас находятся под этой частью. Одна с левой, а другая с правой стороны. Тут есть вот такое место для поддевания. Я уже его поддел. И это открывается вот таким вот образом. Все, убираем это в сторону. И здесь у нас прячется еще один такой сокровенный винтик, который не позволит нам разобрать корпус до конца, если мы его не открутим. После того, как мы разобрали все винты и отщелкнули все защелки, наша верхняя часть прекрасно снимается. Итак, вашему вниманию я представляю уже полностью разобранный пылесос. Пылесос-робот, его верхняя часть вот здесь, это пылесос от Samsung. Давайте посмотрим, что у него здесь внутри. Как видите, есть мотор, есть плата управления. Обратите внимание, плата управления защищена специальной жидкостью, так как устройство используется в достаточно сложных условиях. Ну и давайте обратим внимание на нашу поломку, которая была связана с механикой колеса. Дальше разбирать пылесос даже нет необходимости. Вот мы видим с правой стороны колесо и пружину. И также видим эту пружину, но с левой стороны, обратите внимание, эта пружина у нас висит, она закреплена только вот с верхней части в этом месте, а в нижней части она не закреплена,
потому что вот и есть наша причина, которую мы распечатали ранее. Ее крепеж сломан. Поэтому у нас не работала механика, собственно, самого колеса. И теперь нам предстоит устранить эту проблему. Сейчас будем приступать к устранению этого дефекта. Ну а владельцам таких устройств есть смысл порекомендовать не пытаться разбирать их самостоятельно, обращаться в сервисный центр. Таким образом вы лишитесь проблемы повреждения корпуса вашего пылесоса. Ну и, собственно, устранение самого дефекта, как видите, здесь будет несложное, потому что здесь всего-навсего механика. Сейчас мы прикрепим эту пружину. Таким образом, ремонт здесь не может стоить дорого. Как вы видите, разборка здесь гораздо сложнее, чем устранение самого дефекта. Ну а теперь приступим к устранению самой поломки. Чтобы устранить дефект, связанный с этим колесом, нам понадобится его полностью снять. Сейчас я его уже открутил, держится оно на двух винтах, вот отверстия от которых вы видите. Данная часть находится у нас внутри, и она участвует в движении, поэтому я сейчас разберу весь механизм и посмотрю, какие еще варианты там теоретически допустимы, но возможно, что придется только клеить. Само колесо уже разобрано, снята вот такая вот защитная часть, которая была на механизме и области, которая нам необходима. И вот мы видим, как по-живому лопнул пластик и отломался вот этот вот крепеж. Держался он вот здесь вот так вот. Здесь не остается ничего, как попробовать его заклеить. В принципе, площадь излома достаточно большая. Я надеюсь, что клей будет держать такое натяжение. Все готово. Пластиковый крепеж уже приклеен на свое место. Приклеился он вроде бы неплохо по всей плоскости. Сейчас я буду собирать наш пылесос в исходную. Процедуру обратной съемки вести не вижу необходимости. Как разбирать, собирать его, я думаю, можно будет посмотреть пошагово по данному видео. После сборки посмотрим, как же будет работать наш пылесос в готовом состоянии. Наш пылесос Samsung уже собран после ремонта. Как видите, оба колеса уже у нас с амортизацией. Подвеска, все работает. Итак, пришло время проверить наш пылесос-робот. Напомню еще раз модель. Это SR20K9350WK. И проверить, как он теперь работает. Включить его. После подключения аккумуляторной батареи у него появилась индикация, стоит пауза. Ну и что мы включим? Включим play. Так, он поехал загружаться. И начал ехать. Как вы видите, ремонт пылесоса получился успешным. Пылесос пылесосит. Работа программы у нас отрабатывает на ура. Все классно работает. К препятствию пылесос не доезжает. Буквально 2-3 мм объезжает его. Очень наглядно видно, как он объезжает ножку стула. Пылесосит. Все отлично. Поэтому я думаю, что хозяин этого пылесоса будет счастлив. Ну а тем, у кого возникли проблемы с бытовой техникой, у кого есть необходимость что-либо отремонтировать, приглашаю в наш сервисный центр. Номера телефонов и адреса будут указаны в описании. Меня зовут Сергей, фамилия Нужный, поэтому обращайтесь ко мне, буду рад вам помочь. Всем спасибо за просмотр этого видео. Надеюсь, оно кому-то понадобилось, если вам возникла необходимость что-то ремонтировать из какой-либо подобной поломки. Приходите к нам. Будем рады вам отремонтировать вашу технику. Всем пока, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, следите за ремонтами. Ну и пусть у вас ничего не ломается.